Хай, день добрый, здорово. Сейчас мы будем с тобой проходить деревню, если ты еще не прошел ее и вдруг захотел со мной ее пройти. Потому что я вообще не знаю, о чем тут. И даже ни одного ролика, даже в демку мне не получилось поиграть, потому что, типа, сервера недоступны. Я такой, ну ладно, ну хорошо. Ну ладно, ладно, что. Чё мне? Давайте новую игру, естественно, низкая, обычная, хардкор, жуткая деревня. А, да, я купил Deluxe Edition, там... Ну, давайте на обычной, естественно. На низкой нету смысла, не вижу. Вот, для обычных я обычный игрок. Потом буду хардкорным игроком. Жуткая деревня. Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father, who was hard at work. But the forest greeted them with a dark, cold silence, the bushes empty. Yet determined to find the berries, the Rasko broke free from mother's grasp and vanished into the trees. Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine and under branch, and into the forest deep. Feeling strange eyes upon her, the girl recalled mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry. Then the Bat Lord appeared. He greeted her warmly and bit his own wing. Come, child, quench your thirst, he said. So she drank the thick, dark blood and smiled with joy. Passing through the graveyard, menacing storm clouds loomed, and the air turned bitingly cold. The girl was shivering in her thin clothes. Then a dark weaver appeared, and with a clip of his fingers crafted mist into a beautiful dress. Come, child, warm yourself, he coaxed. So she clothed herself and smiled with joy. Across waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Обосраться. Then the fish king appeared and offered one of his many fins. Come, child, eat your fill. So the girl ate and smiled with joy once more. Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Then an iron steed appeared, bearing a beautiful golden gear. The creature said nothing as the girl approached and snatched what she thought was another gift. The horse grew angry and summoned the other monsters. Terror filled the girl's heart as a wild wind rose around the beasts. Suddenly, a witch appeared, dark yet regal. И все, ей пизда, девки, пизда. Что с девкой-то, блин? Gifts we gave, but more you took, she snarled. So more in turn is due. In a blink. Creepy story. She's only 6 months old. Woman at the store said it was traditional. A local tale. Besides, Rose doesn't seem to mind. Because she doesn't understand it. Thank God. We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember? There's nothing wrong with my memory. You're just being paranoid. It's not... Never mind. I'm sorry. But I'm not paranoid. I'm just cautious. Then, go cautiously take your daughter to bed. We'll finish dinner. It's okay, Rose. Your mother doesn't want to remember. I can't blame her. Вот, собственно, геймплей и Окей. Okay.
They're there. It's like I said to your mom. That book's too scary for you. Да, выглядит, конечно, прикольно. Да ладно. Розя! Так, это не то. Где комната? Вон там, наверное, её комната, по-любому, здесь. Should get rid of it someday. Даже постарайся. Так, нет, это не комната Розы. Я как будто бы чужой дядька, который одел шкуру Итана и такой, блин, где спальня? Господи, как же? А, она типа спит вместе с ними, то есть, о, они сделали так, чтобы далеко не ходить-то. There you go, sweetheart. Don't you worry. I'll be right downstairs. Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you. А укрыть? Одежду для Розы на завтра. Вы заранее ей одежду готовите? Ну, в смысле, я понимаю, что... Типа, вот такой... Еще день не закончился, вот такие, а? Подожди, чё? Они так и закрыли, да? Лицо Итана. Что, типа... Так мы не будем видеть его рожу. Кто он нахер такой? I wish it could stay like this forever. А, на этом все, да? Все фотки. Ладно. О, господи. Оружие, выживание. It's not paranoia if they're really out to get you. Еще розы. Ой. Экшон! Так. Розмари. Розмари, блядь. Слух, зрение, осязание, проверка реакции. Отклонение не выявлено. Пациент здоров. Просьминутки проведен. Дополнительный анализ. Патогены. Типа, чтобы ей не передался вирус. Вот оно что. Мы с Мей опять поругались. Я случайно упомянул о том. Вот странные эти записки все. Я их понять. То есть. Ты не в жопу. Она психанула, мы все вместе так и. Типа записки, как будто это чей-то дневник такой. Типа, дорогой дневник, сегодня я увидел трупа. О, нет, он ожил, дорогой дневник, и теперь идет до меня. О, он убивает меня. И прям вот я представляю, как он пишет вот это вот, в агонии вот эту записку, блядь. И оставляет ее, блядь. Я в общем об этих всех записках такой бред вообще. Лучше бы показали, типа, такие глюки, которые появляются, типа, силуэты призраков и все это. Рассказываю. Я вообще просто про записки, а не про данную записку. А это ж так она. Rose is fine. Подожди, чё? Не люблю эту тему, так можно таких, а так. Забудьте, что. Так, ага. Что-то тут под рукой у меня. Блядь, господи, спишь? Сейчас-то побегаю тут немножко. Заткнись там.
Так, надо пойти умыться хоть что-ли. Зеркала тоже, да, поломаны? Чтобы... Итан, наверное, настолько страшный, что просто, ну... Только Мия, наверное, не могла после всего. Она такая, ну что ж, я же была зомби. Типа, подумаешь. Сейчас газов... Так... типа нифига, типа как. Ну ёбаный в рот, ага, типа газ, ага. Не раскрывают, да, что там произошло. Гаситон, ну так, его жена. Ага, понятно, 10 лет. Да как забыли-то? Не так уж давно все было-то. Хотя было давно, вышел, да, Обитель зла 7, потом Devil May Cry 5, Обитель зла 2 ремейк, Обитель зла 3 ремейк. Ну да, было давненько. Чё, Мия, жрать-то будем? Давай пойдем, я кофе попью. Sleeping like a, well, like a baby. That smells good. What's that? Oh, hands off, mister. Да, по рукам, потом обратно туда. It's a local recipe. Wow, you've gone full native, haven't you? Local wine, too. But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any. You really have to stop worrying. It's just finding you in Louisiana. Pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast, you know? Chris нас сюда перевез. We're all together. You, me, Rose. Now, everything's gonna Seriously, be... Seriously, think we can just forget about what happened in Louisiana? It happened so long ago. I don't understand why you are so... Mia, get down! Блять. Итан, ну как бы похуй на Мию, он даже. Он типа знает, что она сейчас встанет. Мия. О, гад. Хитман? Крис? What the hell? Sorry. What? Why? Это не похоже. На Криса вообще не похоже. Типа даже солдаты не такие. Go типа... move. All clear. Rose. What the hell are you doing with my daughter? Package secure. Take him away. I said, get your hands off her! Ethan, no. Hey, Doc. No problem. We'll be there. That was the doc. She'll see us next week. Так, что-то там не то. Think positively, all right? We talked about this. I know. We hardly talk about anything else. I keep telling you, it's not Rose that I'm worried about. Well, then what are you worried about?
Look, she's gonna be fine. I just know it. What else matters? We matter, Ethan. You matter. You just won't. Mia, what are you talking about? Is there something you're not telling me? Come on, talk to me. Damn it. I have to take this. My little angel. Ну, вообще странно, да. Типа, они убивают Мию. Но Итана не трогают. Просто оглушают, забирают. А потом его выбрасывают. А это кто? What are you talking about? Where's Chris Redfield? And Rose? Who is this? This is a secure channel. You're an outlaw, Kyle. Fuck. What the hell happened here? Полезно. Цель убирать, остальная цель доставить тело, забрать Розмари, Унтерс и Итана. То есть, их надо было двоих забрать, достать обеих в пункт Си дальнейшего осмотра. То есть, ему же врач позвонил, что что-то у вас там не в порядке, типа вы должны лично прийти. И чё-то по пизде все пошло. Скорее всего, есть риск того, что, типа, Рози передался этот вирус. А Мия об этом знала. У нее пуля вошла, я был вообще насрать. Мне кажется, она живет. Типа, он ей даже в голову-то не стрелял. Ведь если взять другие части, там, ну, шестую, что когда там... Эту, с четвертой, я уже забыл, как ее зовут, ее там, этой, когда она с Джеком убегала, ее там пробила, она потом такая, вытащила, у нее все зажило, типа, после... Леон тоже стал, типа, очень сильным после того вируса. Типа, после того, как они подхватывают вирус, потом используют антидот, они становятся невъебенными, сильными и выносливыми. Поэтому, скорее всего, Мия жива. На кой хуй я сюда иду? Серьезно, вот мы только... И ты уже поцарапался. Серьезно? Аккуратненько выпотрошили и положили. Ну, здорово. Ладно, это ворона, не летает, но как вы их... О! А вот здесь прикольно выглядит. В смысле, жутко. О! Да, было это... Иди нахуй. Это я понял, типа сигнализация сработала. А!
Это типа аларм, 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 аларм. Блять, господи. Мистер, вы куда? Мистер Вилсон. Типа, у вас рыба только в этот момент дохнет, или как вообще? То есть... Ладно. Так, ага. Ну, путь единственный. Anybody home? Тоже можно хватать металлу. Ну ладно. Так. Ну, конечно же. Дайтон, иди. Здрасте. Оба. Ну вот что-то с зародышем связано. Ну понятно. Все. Это Outlast 2. Мышка. Как страшно. Сейчас сзади. Нет. Сверху бы. Так, надо чувствительность мышки немножко. Да, вот более-менее. Не люблю, когда надо мыши прям сильно ворочить. Слегка чик-чик. Я бы даже еще, наверное, чуть добавил. У-у. Фу. Знаю, как это сделаем. Сейчас просто отсюда уйдем. Ага. Завалили, гады. На, просто вперед. Пенсильвании или где?
Ну пойдем вампиров долбить. Это ж Кастлвания, а не Обитель зла. Именно сейчас тебя убили. Сейчас свежий, типа пар, да, идет. То есть, они прям такие. Там сейчас Итан придет. Давайте яйцо поразбиваем. Давайте лошадей с их поубиваем. Ну, чисто. Ну а чё? Оба, там тут есть. Maybe they're out. Несложный. Ну так открывай, блять, раз он несложный. Это вот так он стоял, сиранул и запачкал стену или что? Что? В окно он выпал, да, скорее всего. У нас есть несложный замок, а вот... Несложных отмычек у нас нету. Здесь нужен другой предмет. Дверь течется, замок такой, как-то так это выглядит, в глаза аж не бросается. Так, так, ну что, продолжаем. Продолжаем. Ну, блять, открывай. Все жители стали оборотнями, да? Кого-то съели, кого-то не стали есть. Вот попав в такое место, я бы такой... нахуй! Нахуй это дерьмо. Еще работает, я офигею. Кто-то повесил. Ты, Итан, тупой, блядь. Ты реально тупой, блядь. Что происходит?
Беги нахуй отсюда! Они, что происходит? О, бля! А. Мастерская. Инвентарь такой же, да? Типа чё? Аля чемоданчик, аля. Заперто. Кто-то снегом срет. Видно же сразу. Уеби, блядь, ногой. Нож. О, да. Лекарство. О, да. Снаряжение. О, да. Разбить. Так, ножом что-то подобное, да? Как в седьмой. Did they just... run out of the house? Типа, зачем эту хуйню смотрит? Так. О, блядь. Friendly. Friendly. Who are you? Who sent you? Nobody. There was an accident down the road. What's going on? Oh no. They're coming. Who is? What the hell was that? You have a gun? What? Please tell me you have a gun. No, why would I? So, take it! Take it! Help me. Are you listening? Мужик! О-о-о! Dead body? Wait, there's more. Сейчас он все такой, типа, удивленный такой. Я думал, там пол лица будет содрано. Типа, чтоб страшненько было. What the hell is wrong with this place? Вон он, смотри, там кто-то дышит. Да заебали вы в руку меня кусать постоянно. Нахуй!
What the hell? Господи, вот это у него рука. Все, выйдя на кровь, перестала течь. Реагент. Травка. А, реагент, вот. Ага. Блять. Я на мышку щелкнул на боковые, он. Блять. Есть патроны. Кто-то так сиранул, что значку. Ну вот. Иди нахуй. Какие они, блядь, живучие. Да это, слышь, что, блядь? Травка проснила, да? Угу.
Я одного только застрелил. Survivors? Survivors. Survivors. Же патроны. Ёбовый, блядь. Что нахуй? Ебаный вас слух. Порох. Еще патроны. О, оружие! Сейчас я еще найду день патронов. Здравствуй. Ай! Ой! Да подожди ты. Там какой-то дядька. Ой.
Так, и... Что мне делать? Куда бежать? Водохранилище. Да господи. Ну, потрясно. Ой. Да нет. Да как же убежать просто? Да ёбаный, еще... На конях! Конная полиция, что ли? И этот добрался. Прям на четвертую напоминает. Также колокол и все такие ушли. Серьезно? Ни гангрена, ни хуя. Черепашка. Теперь черепашка-ниндзя с тремя пальцами. Не оборачивайся, чувак. Да мне бы тут... Ну, кажется, по своим тоже херачит. Так, я хочу сейчас еще раз пробежать. Посмотреть, может, здесь что это. Упустил все-таки. Бля, ему два пальца. И вот мы вернулись снова. К шестой части, да? Шестой, пятый, где там Крис, значит, руками булыжники херачил. Да тут подумаешь всего-то. Я понимаю, что можно было по бочке, но... Мне кажется, она бы и меня задела. Нет у меня, да? Ничего. Череп так, резкие мощи твари. Че?
In life and in death, we give glory. Hello? You shouldn't be out here. It's not safe. Ты на неё посмотри, блядь. Hey, can you hear me? It's you, the child's father. Child? Hey, wait. Do you mean Rose? Is she here? Rose! Rose, yes. Yes! Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness. What are you talking about? The monsters? The castle bell heralds danger. They're coming! No. Wait. Where's Rose? Who's Mother Miranda? The bell tolls for us all. They're coming again! Rose is here? Зародыша, да, нарисовал? Ну. Везде это зародыш. О, великие оборотни, жуткие волки из древних легенд, пусть они придут сожрать нашу плоть, придут, чтобы порвать нас в клочья. А. Йоу. Господи. Не туда, да? Или... Все стороны вас закрывают. Сидели в деревне, а у них есть эти статуи. Так, мы создали эти козьи обереги, чтобы защитить деревню и людей. Всякий, кто сломает их, познает гнев матери Миранды. Мне, может, надо сломать его?
Угу. Давайте нахер его сломаем. Циник. А, это вместо этих болванчиков. Здесь козочки. Козочки. Если в деревне случится беда, отыщи родовые гербы. Один из них находится в церкви, другой в доме Луизы. Так, вот ощущение, что там что-то это. Угу. Давай, сохрани. Наоборот. Так, погоди, постой, подсказка там была. Ладно. Еще по-любому, да, кто-нибудь выскочит сейчас? Ну, конечно ж, блин. Мина? На четверочку. Это славно. Так, я надеюсь, я сам на ней не подорвусь. Это славно. Сейчас просто жопа начнется, мы сюда побежим. Чаго? Вы там шумите?
О, смотри. Вниз. Че, будете нападать? О, блядь, сука. Не ожидал я. Ну ладно, давай. Погоня, погоня, погоня. Оба. Ай да я. Макака, блядь. Да... А как так? Ты как-то странно. Странный. Через стенку деретесь. А чё, тут то взорвался? Ничего мне не оставил? У меня печка одна, да? Что за... I'm not gonna hurt you. I'm just glad to see normal people at last. Have you seen any other survivors? No. They're all in Louise's house. And she's not answering and the gate is locked. Quiet, girl. He's an outsider. А чё, по мне не видно, блядь? Shoot, we're sitting ducks in here. Can your old man walk? No. One of the monsters cut him. He's lost a lot of blood. We have to get into Louise's house. Shh, quiet.
Пиздаем. Stay here. Be quiet. Don't move until I get those gates open. Дай мне мачете лучше. Сам отделись. Цивильный туалет, посмотри какой. Come on, it's clear. Hurry. Took your damn top. Oh, you're welcome. He's not used to relying on other people. I'm sorry. We'll be safe in here, won't we? Safer here than out there, that's for sure. Да там дыры, бля, везде. Да они прыгать нахуй могут. Они по крышам бегали. А ты такая, безопасно ли я просто воротинку закрыла вот так вот за щелочку? Почему использовать? Я хочу. So much blood. Мне нужна что ли отвертка какая-то, чтобы подкрутить. Hello? Anybody home? Anybody home? Луиза, open up, it's me, Elena. А это дробовик. You'll draw the monsters. Julian, who's this? A friend. Stay back. Father, for God's sake, Julian, let us in. No, they'll smell the blood. You'll endanger us all. My father will die out here. That's not my problem. What's going on? These people want to let a dying man into our home. Come now, these people are our friends. Go on, go inside. Come now, this way. You're not from this village. No. I'm Ethan. Julian, go make yourself useful and check the grounds. I said go! Well, if Elena trusts you, then so do I. Come inside, Ethan. Только не бейте в затылок. I'll check on the others. Так, Луиза, они снова пробрались и унесли скот. Если так пойдет дальше, боюсь, нам до конца зимы не дожить. И Эрнест до сих пор не явился. Везде его обыскались. Неужто матерь Миранда отреклась от нас? Мне даже прочитать это больно. Отреклась. Ну, судя по фоткам, у вас уже все было очень довольно печально. Так. Только для начала я сохранюсь. И на этом все. Так что давай. Счастливо тебе.